Здравствуйте, дорогие подписчики. У нас уже гораздо больше, чем обычно. Вот сегодня мы решили обсудить с Настей материнство в эмиграции. И для того, чтобы быть более структурным, а не как обычно, начнем знакомство с гостем. Анастасия, здравствуйте. Здравствуйте, Расскажите о себе. Расскажите, как дошли до материнства в эмиграции. Как вообще дошли до материнства, да? Ну так сложилось, знаете. Вот уже 13 лет, как я мать. Вот. Да. Видите, подписчики — это взрослый ребенок, а это гораздо интереснее, потому что, с маленьким, который еще даже не ходит в детский сад, в целом с ним все понятно. Сумку везде. Положил и поехал куда угодно. Везде одинаково. Честно, на самом деле так и было в ее детстве. Там 2 года такая, мы едем в Израиль, такая... И полетели. Там мы едем в Петрозаводск, мы едем еще куда-то. Нормально. Да, она даже не сможет... Она не может сопротивляться, она даже не говорить не умеет для того, чтобы тебе сказать, типа, мать, ничего не знаю, мы уже под билеты, мы поехали. Очень удобно, да. Да. Но в эту миграцию Софья, извините. Извини, сорян. Она же уже ехала большой взрослой. 10 лет. Да. Были ли какие-то разговоры про то, что я не хочу, или я хочу наоборот? Во-первых, эмиграция-то была вынужденная, скажем так. Да. Она была не запланированная. Не запланированная. И сначала это шло из серии, думаю, я не буду сразу пугать ребенка, скажу, что мы на каникулы. На каникулы в Грузию. Классно. Она такая, уже на пути, на подъезде к Воронежу, она такая, слушай, говорит, а мы вообще вернемся? Я говорю, простите, хуй знает. Я не знаю. Говорю, посмотрим. Вот. Она достаточно быстро поняла движуху, но было сложновато. Было сложновато, потому что пришлось уезжать от привычного дома, от школы, от друзей, потому что там у нее уже было свое комьюнити, там была музыкалка, там были кружки по рисованию, куча одноклассников, то есть там дворовые какие-то гуляния. То есть в 10 лет уже такой движ пошел. Уже да, 3 класс. Mm-hmm. Это прям такой уже полноценный, такой начинающийся подросток. Да. А тут мы приехали, вообще никого нет. Все говорят на грузинском, мест в школах нет. В школах, да, нет. И она заканчивала 3 класс дистанционно, и это было очень тяжело, потому что не было возможности с кем-то познакомиться. И она из-за этого плохо себя чувствовала? Да, одиноко прям, да. Она сама потом попросилась, говорит, слушай, может, мне к психологу сходить? О-о-о. И это было очень интересно, потому что я не ожидала, что в 10 лет ребенок придет и скажет, мать, мне пора к психологу. Нет, я догадывалась, что мое материнство не самое идеальное, и раньше или позже она придет. Но не в 10 лет. То же самое я могу сказать про 13 лет, когда в этом году внезапно у нее пошли свидания и кавалеры. Опа. Жизнь меня к этому не готовила. Обсудим это чуть-чуть попозже. Да, но это значит, что социализация пошла хорошо. Это правда. Да. Свидание — это, наверное, практически конечная точка социализации, когда ты уже настолько комфортно себя чувствуешь в социуме, что ты такой, типа... Да, что, God Date. God Date я создал, заебал. Это твоя тема больше. Это да. Хотел пошутить еще по поводу, типа, каникул. Это про это мемы даже были, когда мобилизация началась конкретно, да, и много кто уезжал. Ваша цель туризм, и там у чувака просто 10 чемоданов каких-то вещей. Я просто решил попутешествовать. Да, бессрочно. Почему без обратного билета? У меня там собака. Да. Мы с собакой решили, что нам не хватает движухи. С сервантом, бабушки, я не знаю, совсем. Вот. А для тебя, как для матери, помогал, насколько ты себя чувствовал в тонусе? То есть я знаю, что есть такой эффект у людей, у которых есть семьи, что для того, чтобы им преодолеть какие-то сложности, они, наоборот, мотивируются тем, что у них есть ребенок, есть какая-то ответственность, и они себя лучше держат в руках. То есть было ли это каким-то подспорьем, скорее, или это какой-то там третья нога, которая мешает, так скажем? Ни то, ни другое. Во-первых, ребенок уже взрослый, и вот это осознание роли матери, роли родителя, в принципе, оно уже такое, неотъемлемое с сознанием своей личности.
Поэтому воспринимать то, что ребенок мешает, либо наоборот помогает, ну, как-то сложно. Вот когда она поменьше была, да, там были разные вот притирки моей личной какой-то адаптации к материнству. А сейчас как бы, ну, мы семья, мы в любом случае всегда вместе. Блин, интересная мысль, кстати. Никогда не думал про то, что это интегрируется просто в сознание. Нет, это, ну, правда, как бы в моем случае, может, не у всех. Ну, то есть ты такой, а как по-другому? Меня, кстати, тоже все спрашивают, типа, а как ты переехала вдвоем с ребенком? Я такая... Нормально. А как должно было быть еще? До скорого. Нет, я знаю случаи, когда там оставляют с бабушками. То есть взрослые сначала уезжают, чтобы как-то освоиться, как-то встать на ноги, потом выписывают детей. Нет, это не мой случай. Я знаю такие истории, да. Ну, я тоже знаю, у меня у знакомых есть. Есть, наоборот, те, которые там с 3-4 детьми просто переезжают, и такие, да вообще проблем никаких не было. Все нормально. Наоборот, кайфово, да? Наоборот, кайфово, да, мы сразу с детьми переехали. Да. Есть кому за кем последить, да. А тебе как? Ну, не было одиноко на первом этапе или не до этого Слушай, не до этого было. Ну, во-первых, когда мы переезжали, я еще была тогда в отношениях, то есть мы переезжали не только вдвоем, там еще был со мной мужчина. Мы там какое-то время еще прожили здесь, в Грузии. И в целом у нас была такая тоже какая-то своя комьюнити, и очень много знакомых моих переезжали в другие места через Грузию. То есть Грузия была таким перевалочным пунктом, хабом для всех. Поэтому в нашем доме постоянно появлялись гости. То есть у нас постоянно был движ Париж. Все, кто приезжали в Грузию, обязательно приходили к нам в гости. Кто-то у нас там оставался, кто-то, когда переезжал в Грузию, оставался у нас какое-то время пожить. То есть это было в целом, ну, такое тоже комьюнити. И было не одиноко. Вот про одиночество вообще не могу сказать. Достаточно быстро мне удалось завести пару друзей здесь, с которыми дружу до сих пор, кстати. Тоже мигранты из России. И это круто, потому что заводить друзей во взрослой жизни, мы уже знаем из твоих первых подкастов, не очень просто. Даже не первых. Даже не первых, да. Я смотрела все твои подкасты. Я благодарный зритель, да. Спасибо. Вот, мне интересно. Ну да, нет, одиноко. Мне лично не было. Софи, да, потому что у нее не было прослойки, ну, своих возрастных каких-то друзей. И что я сделала в первый год? Я ее там, то есть она закончила школу в 22-м году, в мае, и, по-моему, в июне или в июле я отправила ее в лагерь здесь уже. Здесь приехали классные ребята из Питера, такой комьюнити детских психологов, которые каждый год организовывают несколько смен лагерей. Там в Боржоми, Бакуряне, там в Уреке, еще где-то там в Тель-Авиве тоже ездила она. И я вот с ними отправила. И там она более-менее там уже нашла первых друзей, там адаптировалась и уже начала думать, что, в принципе, ей в Грузии-то очень даже неплохо. И как раз в 4 класс она пошла в грузинскую школу. Да. Не на русском языке, на грузинском. Мы не знали ни слова, мы не знали ничего. Но теперь уже, да. Ну, дети быстрее учатся. Дети быстро говорят. Да. Меня хватает только на разговоры с таксистом. Такие не, ну коротенькие. это тоже неплохо. Вот. А получается, расскажи тогда о втором годе. То есть, типа, вот произошла некоторая адаптация с помощью лагерей. Звучит трудовые лагеря, да? Трудовые лагеря. Вот. И на второй год, получается, Софа уже чувствовала себя комфортнее здесь, да? Не было каких-то таких... Ну, полегче. Во-первых, началась школа очная. Из плюсов, даже несмотря на то, что это был грузинский класс, и 22-й год был еще таким сложным в плане принятия русскоязычного населения понаехавших. Ну, это да. Правда. Очень многие помогали. То есть дети, на самом деле, 40%, а может даже 50% из класса грузин, они говорят по-русски. Они знают русский. У кого-то бабушки по-русски говорят дома, у кого-то там родители, ну, наполовину. Немножко, кто-то из России, кто-то из Грузии. То есть русский язык в целом многие знали. А те, кто не знали, хорошо говорят на английском, потому что в Грузии очень сильная база обучения английскому языку в школах. Да. Реально очень крутая. И в целом моя дочь тоже 6 лет учит английский, он у нее как второй родной уже. Ей было легко. То есть ей помогали, она быстро адаптировалась и на картуладе уже начала так это говорить. Вот. Но достаточно быстро стало понятно, что к концу 4 класса с добавлением каких-то предметов типа бизнеса,
истории, вот того уровня грузинского, который она понахватала вот первый год, недостаточно. Поэтому на следующий год я ее уже переотдала в англоязычную школу. Вот. И с одной стороны это плюс, с другой стороны моя дочь в Грузии уже поменяла 3 школы. Из серии: Настя, что бы ты изменила, если бы ты заново проживала этот опыт? Я бы не меняла школы. То есть я бы либо сразу отдала в англоязычную, потому что на тот момент я просто не знала о возможности такой. Не сразу прошарила все учебные заведения. И, собственно, да. Я бы не стала переезжать там из одного города в другой, чтобы там менять какую-то обстановку. Это было бы просто меньше стресса. И для меня в том числе. Не, ну да, наверняка стресс, который испытывает ребенок, передается родителям. Или наоборот. Или наоборот. Реально, у меня первый учебный день в грузинской школе, мне кажется, на панике больше была я, чем дочь. То есть меня прям колотило от тревожности. Думаю, господи, сейчас что будет? Она сейчас придет и скажет: мать, я тебя ненавижу. Куда ты меня привезла? Что это такое? Нет, нормально прошло. Я немножко успокоилась. Но в конце первой учебной недели она сломала палец на руке. Я считаю, это посвящение вообще в грузинскую школу. А как она сломала палец? Ей заехали мечом по руке, а потом подружка говорит: а что, у тебя палец болит? Давай я сейчас проверю. Такая: хрусть! И он сломался. Я думаю, она доделала просто работу. Да, она как бы довела до совершенства. До конца. А в первый год, вот когда Софа училась в грузинской школе, наша любимая, hot topic, так скажем, да. Были ли какие-то проблемы именно в стиле там буллинга, там, за то, что она русскоязычная или типа того, или все доброжелательно было? Тот контент, который, возможно, придется вырезать. Мне повезло. Моей дочери повезло. У нее украинская фамилия, и у нее отец наполовину этнический украинец. Поэтому в случае какой-то попытки буллинга она такая всегда говорила: ничего не знаю, да? Ничего не знаю. Вообще-то у меня дед украинец, и вообще у меня фамилия украинская. То есть, она не сталкивалась с этим. У меня... Так-то тоже есть украинские корни. Там, понимаешь, чисто украинская фамилия, поэтому очень сложно как-то было попасть в какой-то, такой переплет буллинга, потому что ты сразу такая: ты чё? Блин, тем более это правда. Она там были эпизоды, когда местные мальчишки, например, что-то обсуждали на тему русских, там туда-сюда, и она даже иногда вступалась, говорила: так, а если бы я не была с украинской фамилией, у меня не было украинских корней, вы бы меня тоже сейчас тут начали булить? Но она такая очень боевая девчуля, поэтому она даже заступалась в какое-то время. Потому что были и русские дети, в том числе в классах. Там, единицы, но тем не менее. Вот, были в том числе. Мы тоже русские дети, сказала я. А уже все. Мы уже так ассимилировались. Номады, мы дети мира. Мы дети степей. Каких степей ты ни разу не жил в степи? Нормально, степь. Я казах, да. Я казах, монгол, татар-монгол. Да, дети степей. Блин, прикольно, конечно, что не было проблем никаких, потому что дети, хотя я не знаю, на самом деле, наверное, это тоже какое-то мнение идиотское. Я думаю, дети, они реально не политизированы очень часто, и они очень ровно относятся ко всем. Либо они приносят то, что дома. Говорят. То есть, конечно. Конечно, такое было. Какие-то, знаешь, незначительные моменты. То есть какого-то прям буллинга нет. Мы не столкнулись ни разу. А со стороны учителей там условно? Никогда. Никогда нет. Опять же, грузинская школа была частной. Это, кстати, важно отметить, потому что когда мы приехали, мест в государственных школах не было на Софу. То есть на ее класс, там 3-4 класс, вообще не было. Я на тот момент даже подумала, что у всех чуть наехавших дети одного возраста, что это такое? То есть понятно, что в русскоязычные школы, они есть в Грузии, попасть было практически невозможно. Там не было мест вообще. То есть там была огромная очередь. Я до сих пор стою в одной школе в очереди. Мне так ни разу не перезвонили за 3 года. Очень хорошо работает система администрации. Прекрасно. И в грузинских школах уже для 4 класса ребенку, чтобы туда попасть, нужно сдавать экзамен по грузинскому языку. То есть тебе нужно подтвердить знание грузинского для именно учебы в государственной школе. У нас был вариант поступить, условно, по блату, по знакомству. Но это было далеко от дома. Поэтому я выбрала частную школу рядом с домом. Стоила она тогда
9 тысяч лари в год. Ну так, нормально, ну приличненько. Вот. С углубленным там, изучением английского языка и других языков. И вот туда приняли нас без экзаменов. Но дополнительно я находила где-то в интернете репетиторов, которые занимались грузинским языком. Не, ну да, конечно. Ну да, то есть какая-то интеграция была, да. Вот. Это не как хипстеры в кофейне. Типа, сумел поздороваться, сумел попрощаться. Да, Марджоба, do you have таблетка от кашля? Да. Это же был главный мем просто 2022 года. Да, я думаю, он сейчас актуален уже. Появились ли у Софы вот друзья прямо, ну вот, с которыми она... Закадычные? Закадычные, да. Ну, такие, как мы с тобой, нет. Да, но мы такие, ошибка выжившего. Есть подружки, с которыми она как раз после лагеря уже общается, и в каких-то подростковых клубах. То есть сейчас достаточно много подростковых всяких движух, типа комьюнити, вот эти подростковые клубы, мафия, всякие там школы программирования для детей. И в целом она этим всем занимаясь, она там тоже находит себе друзей. Вот. Но из лагеря как бы самые такие долговечные пока оказались. Ну, не со всеми дружба там сложилась, конечно, хорошо. Там были свои драмы. Конечно. Вот. Но в целом есть парочка друзей, ну, насколько я знаю, насколько она мне рассказывает. Нет, плюс она пока еще рассказывает о каких-то своих переживаниях, назовем это так, потому что там такая Санта-Барбара. Как я говорю, жизнь меня к этому не готовила. А это всего 13 лет. Ну, а ты вот вспоминая себя в 13 лет. Я в 13 лет, Вань, я ходила по деревне с стеклянной бутылочкой Кока-Колы мимо бабушек и думала, что я офигенно крутая. Потому что у меня была стеклянная бутылочка Кока-Колы. А сейчас что-то поменялось? Ну, сейчас примерно то же самое. Проходя мимо чуваков с доброй кола, а у тебя настоящая Кока-Кола. У тебя настоящая кола, да, это примерно так и выглядит. То есть мои 13 лет были немножко другими. Ну да. Вот сейчас дети как-то быстрее, адаптируются к миру. Во-первых, у них инфополе более широкое. Очень широкое, глобальное. Гаджетов огромное количество, возможности получения информации. Отличная тема, кстати. Гаджеты? Да. Ну-ка. Ну вот, сравнивая свое взросление со взрослением, это такая извечная тема тоже, со взрослением. Вот у тебя хороший пример, дочь. Дочь. Отличный пример, есть дочь. И она уже умеет, сложно разговаривать, поэтому она может делиться чем-то. У тебя нет ощущения, что вот эти зумерки, которые совсем зумерки, они... Ну, у них есть проблемы с фокусом какие-то. Ну, конечно. То есть они постоянно переключаются, они не могут долго там поддерживать диалог. Если им скидываешь видео на 1 минуту даже, это, знаешь, это слишком долго. Есть какой-то стендап из серии, парень рассказывает про свою дочь, как она разговаривает, как она рассказывает свои новости. Мой любимый цвет зеленый, а подружка вообще такая, ой, ну что-то вот моя дочь примерно так же разговаривает. То есть она уходит в какие-то другие темы, расфокусировки много. Но опять же, моя задача как родителя, в том числе в диалоге с ней, ее немножко так централизовать, как-то маячки какие-то ставить, говорю, якоря. Вот пока у меня вроде получается, но да. Поток сознания огромный просто, он бесконечный. Ну и гаджеты у нее появились гораздо раньше, чем у меня. У меня первый компьютер появился в 2005 году, это мне было лет 15. Ну, у меня рано, но тогда такие компьютеры еще были, что они не особо тебя могли отвлечь. Тебя компьютер отвлекал тем, что ты открывал Paint и начинал в нем рисовать и творить. Творчество. Да, там не было условных тиктоков и какой-то такой фигни. Ты изучал этот, Microsoft Office такой, вот это я программирую. Да. И плюс, чтобы запустить игру, тебе надо было предпринять какие-то действия, там, решительные, в чем-то разобраться. Это было сложно относительно. Это было сложно, и оно еще ничего не работало нормально. Оно в итоге все равно не работало. Поэтому, да, оно процентов 70 учило, запускалось скорее. из всего, что попытались остановить. Поэтому не было такого, что ты ничему не учился, а уже на готовенькое. Все равно тебе приходилось что-то там читать, изучать. Тут я посмотрела стрим, я, посмотрела прохождение этой игры, установку, вот я тут тебе на MacBook установила вот это, я такая, да хорошо. А где же поиск самостоятельный, да, где душа исследователя? Нет, она как раз в этом тоже, кстати, проявляется.
Не, Почему ну, нет? с другой стороны, да. Ну, Типа просто в такое современных реалиях уметь композировать потоки информации, как-то перенаправлять, так скажем, тоже крутая штука. фильтровать. Фильтровать, да. Но это вот мы, миллениалы, я Мгм. очень высокого мнения об этом поколении, кстати, подписчики. Мы вот умеем, то есть мы и то, и другое. То есть, с одной стороны, мы были и росли в то время, как гаджеты уже появлялись, и они уже среди нас. Когда и вы ножичками в танчики играли. Да, но при этом мы умеем еще и ножичками в танчики играть, Да-да-да. там, и какие-то сектора эти кидать. Показать шрамы на ноге. Ой, Показать синюю ногу. Мы да. поколение из серии «Я прошла афганскую войну». Да. Ну, серьезно. Ну да, у нас очень разнообразный опыт, мы действительно и там, и сям. То есть, ну, кто-то может критиковать это поколение за то, что и там, и сям, и нигде, но как бы ладно. Где? Нормально. Это да. наш путь. Зато мы номады, знаешь, мы Мгм. подготовленные ко всему номады. То есть нас Всё куда так. ни закинь, в какую историческую эпоху. Мгм. Мы такие, ебем. Ебем, да. Ну, Всё, какая-то поехали, адаптационный механизм очень разнообразный, действительно. То есть мы можем, если что, и в бумера сыграть, если что, там Да, в немножко, зумеров в немножко, зумеров да. немножко, там, хо-хо, я тоже Ну вот так у меня, умею. кстати, тоже, у меня в окружении, наверное, последние лет 7-8, в основном молодежь такая зумерская. Мгм. Ну, то есть ребята как бы меня насильно, О. насильно моложе, потому что я работала руководителем там в команде, и там весь мой став, который я нанимала, Мгм. они были прям, ну, моложе сильно. И мне как-то приходилось подтягиваться в эту тему. Я шарю теперь в этой теме немножечко. Ну, не во всем, конечно. Мгм. Как считаешь, вот наличие ребенка, который именно вот такого возраста, помогает сохранять молодость души? Обязательно, да. Да. Геншин, Ханкай Стар Рейл, вот эти мемы, это балерина Капучино. До сих пор не могу запомнить всю эту херню. Но тем не менее. Бомбардила. Бомбарди- Да. Это вот моя проклятая Римская империя, которую я до сих пор не понимаю, но да. Помогает, конечно. Ну, то есть я стараюсь быть на волне, но опять же, мне, как матери, мне интересно, потому что мне важно там, чтобы у нас Сохранить контакт, коннект. да, контакт сохранялся, поэтому я во все это погружаюсь. Насколько это возможно в рамках там моих возможностей. Скромных возможностей Скромных запомнить возможностей. бомбардила, как идет. Что из хорошего, да, из достижений поддержания моей дочери, зумерской, я запомнила почти всех участников Stray Kids. Я знаю, как они выглядят, и я почти всех могу отличить. Знаю, что их 8 человек. Знаю несколько их песен. А это, кстати, крайне важно, потому что кей-поп сейчас очень популярен. И в плане того, как этим увлекается моя дочь, мне прям сам боженька велел. Ну, было пипец, как сложно. Как думаешь, почему у тебя дочь, ну, она капопом именно Капопом? увлекается, так скажем? Ну, то есть... Мы же с тобой азиаты Ну, в это душе, да. Это да. Не, потому что, во-первых, ей нравится азиатская культура, Япония, Корея, вся вот эта вот шалобуда. Это вырезать. Это вырезать. Ну, нам тоже Все нравится. российские шутки выбираю. Да. Но они же с любовью, так сказать, поэтому Да, что нет, мне тоже нравится азиатское направление. Поэтому оно так... Ну, слушай, во-первых, там действительно очень много развития сейчас идет по сравнению с Европой. По творчеству, по Загнивающая музыке. Европа. Загнивающая... Ну, блин, не то, что загнивающая Европа, это просто два разных мира. И то, какие фокусы по развитию даже в творческих каких-то профессиях у азиатов, и какие они достижения, собственно, как они впахивают. Если сравнивать с европейцами, ну, это небо и земля, это вообще два разных уровня. И в целом мне нравится, что она ориентируется вот на них, потому что это круто. То есть я сама смотрю, там такие хореографии, там просто... Ну, я не представляю, сколько эти ребята работают над собой, над там, постановками. 60 часов в неделю. Мне кажется, больше, чем 60 часов в неделю. Ну да. Там 24/7. Помню, видел какой-то мем про это, что типа... Ну, в прошлом, по-моему, году новость вышла, что в Корее рабочая неделя официально сократилась что-то до 52 часов. Я думаю, о, меньше Хорошо стали живут. работать. Ну да, конечно, азиатская, этот культ труда, он, ну, для европейцев, ну, в целом я... В этом плане я забрал для себя худшее. То есть я люблю Азию, но работать я не особо люблю. Поддерживаю. Вот.
Как считаешь, ну, вот Софа, она бы... крутой вопрос, мне кажется. Давай, крутой вопрос. Да. Она нашла тут именно тоже друзей, которые по азиатчине срубаются так же сильно, Да. как она. Да. Ну, по кей-попу, да, у нее есть друзья. У нее, в принципе, есть знакомые, которые шарят за историю Азии. И она там в какие-то батлы вступает иногда с ними. Так что есть. Ну, вообще сейчас среди молодежи, вот среди вот этой зумерской молодежи, азиатская культура все еще популярна. Все еще. Наоборот, аниме, знаешь, как вот не нам с тобой вспоминать аниме, да? Но я помню, как анимешников пиздили в наши времена. Я тоже помню, было такое. Это было очень зашкварно быть анимешником. Да. До сих пор в каких-то отдаленных местах, так скажем, ну, где еще не проникла эта культура зумерская, там до сих пор типа анимешник, там... Понятно. Мнение человека с аниме на аватарке не учитывается, да, есть такое. Мне кажется, да, ну, это не зависит от культуры. Вообще есть, ну, сегмент людей, которые до сих пор анимешников воспринимают как это, типа, фу, мультики. Мультики, да. А потом показываешь им, типа, ну это не аниме. Или «Атаку титанов», там, про это кучу мемов. «Атака титанов», да, такая. Она всем нравится. Шедевральная классика. Да, любой человек может посмотреть. Посмотрите «Атаку титанов», подписчики. Если не смотреть. Что у нас еще есть там? «Магическая битва». «Магическая битва», ну... Давай вот без этого. Давай без этого. «Магическую битву» можно обсирать. Это отдельный подкаст. Это отдельный подкаст. Про аниме еще должен быть отдельный подкаст. В целом-то неплохая идея. Можно собрать 4 любителей аниме и сраться по этому поводу. Да, кстати. Потому что все подкасты про иммиграцию, они как будто бы уже не то что замылены, то есть за 3 года вот этой всей движухи наснимали, наговорили кучу всего. Конечно. И сейчас это, может быть, уже даже не столько актуально, сколько, ну, неинтересно. Просто, кто-то, типа, наверное, уже... на запрет на въезд наговорил. Да, такие, типа, ребят, ну сколько можно? Кто хотел, тот переехал. Да, поэтому мы говорим про иммиграцию, про материнство иммиграции. Про это мало кто говорит, на самом деле. Ну, может, кто-то рассказывает, ну так. Да, но, во всяком случае, так как я про материнство в основном через тебя узнаю. Просто я твой единственный друг с детьми, да? Да, ну, у меня есть еще друзья с детьми, но у них, знаешь, дети очень маленькие, молодые совсем. Ну, это, кстати, тоже интересно, потому что какая-то адаптация, ты считаешь, что либо мать, либо отец кто-то не работает, потому что вынужден ухаживать за ребенком, либо нанимать няню, дополнительная статья расходов. Так что все упирается еще в денежку. Да, ну вот у меня есть Паша, привет, приятелю, у которого молодой сын, вот, и, возможно, мы с ним в Азии пересечемся этой осенью и что-нибудь обсудим, в том числе и про это немножко. Но там, да, тоже свои какие-то специфичные есть моменты. Свои приколы, да. Но мне именно как человеку, который уже, ну, такой, типа, бездетный пока что, глубоко пока что. Глубоко уже бездетный. Да. Философично бездетный, я бы сказала. Да. Мне интереснее именно про более взрослых, потому что там я уже, видишь, матчу это с проблемами, ну, я это помню уже. То есть если детское я не помню нифига, что там было, то вот как я в школе учился, я уже хорошо помню, когда подростком там был этим мирсковатым, я тоже помню. Но ты же все равно подростковое все свое время ты, наверное, провел в Иркутске. Да, конечно. То есть ты же все равно не выезжал. Когда вот ты первый раз уехал в Москву? Это сколько тебе было? Да, уже взрослый совсем. 27 лет мне было. Я очень долго проболтался. Малый повзрослел. Да, мы не особо... У меня была богатая семья, так скажем, поэтому мои путешествия... Ну вот мы ездили в Тюмень к дедушке с бабушкой. Это, наверное, самое дальнее, где я был. Иногда, ну нет, не помню даже. По-моему, это единственное вообще место, где я был с родителями. Да и то с мамой, батя вообще, по-моему, никуда не ездил. Он все время делал ремонт, когда мы уезжали на лето. Кайфовал. Уезжайте, я ремонт. Да. Не, ну он реально делал, но может просто отдыхал еще от этой всякой фигни. Одну стену поклеил обоями. Я сделал ремонт. За день просто, за 2 часа. К чести бати моего, он очень, ну, такие золотые руки. Если у меня руки из жопы, так скажем, да, я ничего не могу сделать, то он все мог сделать. Поэтому респект. Считаешь ли ты, что, ну, вот как менялось твое восприятие Софы, так скажем, с течением времени? Вот вы уехали, она взрослеет на твоих глазах, она становится более самостоятельной.
Ну, а как-то трансформируется вот это ее ощущение, что теперь это какой-то такой человек, на которого можно положиться даже в некоторых моментах, а не человек, которого надо все время спасать, так скажем. Вот это, кстати, ты снял с языка. Реально было долгое время ощущение, что мне надо ее спасать. Потому что я же мать, я должна ее спасать, я мать Коршун, я тигрица-корица, надо, короче, все, надо ребеночка защищать. Опять же, в Нижнем, я из Нижнего Новгорода, друзья. У нас прошло знакомство, знаешь, как-то мимо. Надо будет вставить вот этот кусок в начало. Ну да, типа это. Мне помогали бабушки, то есть моя мама помогала очень сильно с Софой, то есть она там помогала ее из школы встречать, на какие-то кружки водить, то есть я очень много работала, у меня была в том числе офисная работа, и она меня спасала, то есть мои там тети, дяди, там мои даже брат с сестрой, то есть я всегда могла как-то пристроить ребенка к племянникам, там к своим родственникам в деревню и заниматься своей жизнью, то есть там зарабатывать деньги, закрывать ипотеку и тому подобное. Здесь я уехала, я осталась совсем одна. То есть у меня фактически мне помогают, ну, какие-то друзья близкие, которых единичное количество, но в целом мы как бы вдвоем. И роли немножко поменялись. То есть не то, чтобы я там сейчас могу на нее положиться, но я в ней вижу более самостоятельного уже человека. То есть она уже сама за какими-то такими бытовыми вещами своими следит. То есть, естественно, это период взросления проходит. Сейчас уже тинейджер. Сейчас уже я уже не переживаю, когда она уходит гулять и возвращается в 10 часу вечера. Одна. Или не одна. Ну, то есть я понимаю, что, опять же, безопасность города, безопасность страны, немножко разные восприятия, как мы жили в России, там бы я сильно переживала, если бы она ходила гулять по вечерам, даже в дворе у нас. И как в Грузии. В Грузии же культ детей. В Грузии просто обожают детей в любом возрасте. Ну, по-хорошему, по-здоровому. И большего культа я видела только, наверное, в Израиле. И да. то, как здесь просто, ну, все вокруг ходят, умиляются, там, мужчины, женщины, бабушки, дедушки, все такие дети, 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 как прекрасно. Таксисты, которые шеймят тебя, у тебя что, всего один ребенок? В смысле? Рожай. Да, вот, ну, то есть надо больше детей. То здесь к ним относятся с каким-то определенной заботой, с уровнем заботы. Потому что я, кстати, первый год, когда ездила в школу, особенно зимой, я не всегда водила ее пешком. Я садилась в такси вместе с ней, мы доезжали до школы, оттуда я прогуливалась. Мы в Оке как раз учились. И мне в какой-то момент таксист уже не первый раз нас возит, говорит: а зачем вы ее провожаете? Типа, ну, посадили в такси, и мы довезем. Я такая: в смысле? А как же? Безопасность, это же мой маленький ребеночек, моя девочка, кровиночка. Такой: вы в Грузии. У нас такого нет. Ну, то есть вы же видите в приложении, что, ну, мы едем. И действительно, сейчас она сама ездит на такси, то есть для меня это вообще норма абсолютная. Если она не едет на такси, у нее есть карточка проездной, она знает все автобусы, она этот город знает, мне кажется, уже лучше, чем я, и может добраться до любой точки самостоятельно. То есть вообще изи-пизи. И, конечно, вот поменялось восприятие. То есть сейчас я ее уже воспринимаю, нет, не на равных, то есть я все еще мама, я все еще несу за нее ответственность, я все еще решаю бытовые какие-то дела касательно ее здоровья, то есть принимаю решения касательно ее образования и каких-то других таких, ну, взрослых задач. Но я даю ей больше свободы. То есть сейчас она как-то больше, ну, мне тоже кажется, расслабленнее, как личность. Воспитываю личность. Да. Так что поменялось. Ускоряет ли иммиграция взросления? Мне кажется, да. Да, однозначно да. Мне тоже так кажется, что из-за того, что у тебя очень много впечатлений, вызовов, так скажем, и так далее. Вызовов даже больше. А ты быстрее гораздо взрослеешь. Потому что приходится адаптироваться к предлагаемым обстоятельствам. А с учетом того, что мой опыт включал в себя еще переезда в другой город внутри Грузии. То есть мы год пожили в Тбилиси, потом после объявления мобилизации нам резко подняли прайс на аренду. Это стало неподъемным, то есть мне поставили ценник за квартиру $900 в Сабуртало. Для меня это был перебор, прям реально перебор, и мы переехали в Кутаиси.
Там тоже была американская школа, то есть в Грузии есть сеть американских школ, там American School Progress, собственно, где Софа сейчас и учится. И ценник был такой же, как вот в этой грузинской частной школе, то есть шил на мыл, но на английском языке. И, собственно, мы переехали туда, дешевле была аренда, я сняла там огромный дом, 200 квадратных метров, там за 450 или 480 долларов, то есть какой-то прям... По сравнению с Тбилиси это было прям x2 цена в минус, и это было потрясающе. Вот. Близость тоже к морю достаточная, то есть была возможность еще поездить по Грузии, и в целом мы год так нормально прожили. Вот. Но Кутаиси город маленький, и там найти какие-то комьюнити для детей еще сложнее, чем здесь. То есть здесь-то я тоже не с первого года адаптировалась, а там вообще труба была. И в целом к концу учебного года стало понятно, что нам пора текать обратно, потому что количество наших поездок в Тбилиси стало чаще, чем мы жили в Кутаиси, да, то есть, типа... А здесь уже были друзья, которые после там лагеря, после каких-то смен, и все они жили в Тбилиси. И такие, зачем? Так люди кучкуются, да, да. Все так. Ну, у меня тоже так же, у меня же там не было друзей практически в Кутаиси, то есть... А все друзья, которые более-менее там эмигрировавшие, оставшиеся здесь, они оставались в Тбилиси. Вот, потом ты появился. Strong. Вот, и да, Тбилиси как бы пока рулит. Ну, тогда немножко добьем, наверное, тему Софы. Да. Да. И потом можно тебя еще тоже пообсуждать. Давай. Давай. Вот, потому что я сейчас задумался, что ведь материнство, миграция — это же не только ребенок, да, но и мать. Вашу мать. Все, даже, наверное, в большей степени, а то у меня как-то разговор пошел больше в сторону про Софу. Но потому что ты много про нее знаешь, и при этом, тем не менее, есть какие-то большое количество нюансов, которые мы с тобой даже в рамках нашего общения не обсуждаем обычно. Они как-то, да. Они как между делом проходят, то есть в каком-то контексте ты плаваешь, но не во всех каких-то деталях. Дейтинг-сцена для подростка. Ой. Как оно вот смотреть, как твой ребенок уже не просто там человек, который бьет крапиву, а человек, который бьет сердца, так скажем. Вот. Как оно, вот, как ощущается? Слушай, вот в моем случае это произошло достаточно резко. Ну, то есть весь прошлый год у Софы была подружка, которая была на год, по-моему, или на 1,5 постарше, которая уже встречалась с мальчиками. И она на нее смотрела, и все такие: что это? Что? Мальчики. Слюнявитесь. Ну, то есть вот эта тема ее вообще не затрагивала. И вдруг это весна, апрель, мы едем в командировку, мне нужно было там по работе сгонять в Ереван. Я беру ее с собой, потому что на неделю мне не с кем оставить дочь. Ну, как правило, если это пара дней, я могу там договориться с подружкой, она за ней приглядит. Но я стараюсь тоже не чистить, чтобы не напрягать людей, и беру ее иногда с собой. И мы просыпаемся на том, что какой-то день, там 2-й или 3-й в отеле, она такая: так, тут мне пишет Артём, хочешь прочитаю? Такая: Кто? Простите. Это Тариэл, это Тимофей. А сколько у тебя их? Кто все эти люди, дочь? И там оказывается, что к ней резко начали проявлять повышенное внимание сразу несколько мальчиков. А она не совсем искушенная в этой теме, конечно же, такая: класс. Нет, это здорово, это классный опыт, потому что внимание — это всегда офигенно. И она начала соглашаться с ними на первые свидания. О боже. Первое свидание, когда я ее собирала, то есть я, по-моему, нервничала больше, чем она. Это был тот момент, когда, не употребляя часто алкоголь, я взяла себе 2 пивасика и такая думаю: так, мне надо что-то, как-то расслабиться. Я не знаю, я не могу следить за ней постоянно. Осуждаем по свечке. Осуждаем, да. Трезвость — это хорошо. Да. Вот.
Слушай, ну как оно неожиданно просто. Я не знаю, как себя вести. То есть я пыталась себя сдерживать, чтобы не быть неадекватной матерью, которая там за ней следит везде и ходит там. Из кустов. Да, из кустов. То есть, ну, я не ходила, не следила из кустов. Кстати, это была тема, помнишь, когда ты только приехал из Тайваня в Грузию, у нее было одно из первых свиданий, и ты ее встретил. И мы смеялись, что надо было Софи сказать, что ты за ней, что я подослала тебя за ней следить. Да, это было реально забавно. Да, это как раз было, по-моему, первое ее свидание. Вот. И я Соф такая, так, я видела Ивана. И он такой, так, мне кажется, я видел Софу. Я даже фоточку сделал. Да, было дикое желание последить за ней. Да. Ну, нет, прошло все хорошо. Вообще все первые свидания у нее прошли хорошо. Там даже была какая-то Санта-Барбара небольшая, ну, которая до сих пор продолжается. Вот. Но... Правда, меня жизнь к этому не готовила. То есть я старалась себя как-то отвлечь от этого. Сама начала ходить на свидания. Честно, да. То есть я думаю, так, мне надо как-то отвлечься, чтобы не переживать. А нельзя не переживать. То есть когда она пошла на свидание с первым мальчиком, я как сумасшедшая мать прошерстила все соцсети в поисках этого мальчика. Ну, она мне показала фотку, я такая, так, вот это его родители, так, вроде выглядят нормально, адекватно, ну, ждем. И потом она пришла, это был подкаст на 40 минут с рассказами о том, сколько кринжа он навалил, как это было, и, в общем, да. Было смешно, это интересный опыт. Не то, чтобы я рекомендую. Я просто понимаю, что это только начало. Это только начало. Это правда. Вот. Совет да любовь, да, молодым. Да, свадьба заживет. О, кстати, такая пикантная тогда тема немножко. Ну, хотя, наверное, учитывая возраст, лучше ее не обсуждать. Но все-таки вот с ребенком какие-то, назовем это взрослыми темами, да, так скажем, по поводу там, чтобы не заболеть ничем, там, не знаю, не участвовать в шоу «Беременна в 16». Обязательно. «Беременна в 16» — наше любимое ток-шоу, которое мы периодически смотрим вместе. Есть ли какие-то разговоры у тебя? Да. Ну, да, то есть, есть, типа, конечно. все. Ну, слушай, они были еще и раньше. Они не только начались вот там в этом году. То есть у меня с дочерью достаточно открытый, откровенный разговор в плане какого-то полового созревания. Она уже шарит в этой теме. Если мы там смотрели какие-то передачи типа тоже «Беременна в 16», даже по приколу там в просмотрах каких-то стримеров, я все равно делала какие-то паузы, если это было в тему, ну, то есть какие-то комментарии я даю. То есть говорю, вот там, ну, предохраняться, да, там, даже если вдруг что-то произойдет не так, и там голову снесет, и окажешься вдруг ты беременна, приходи ко мне, мы будем разбираться по ходу, это все решается на месте. То есть, ну, как бы не надо бояться. Жизнь, она разная, и у всех свой опыт. Даже если ты знаешь все, не факт, что тебе эти знания помогут. Это не факт, что спасет, правда. Я очень спокойно к этому стараюсь относиться. Ну, ей придется пережить свой опыт. Вот. Но да, мы об этом разговариваем периодически. То есть, если у нее какие-то вопросы возникают, там она просто задает. Но в целом она уже шарит. Там еще, во-первых, есть интернет. Ну да, конечно, сейчас доступ к информации. О, сейчас знаешь, что еще у детей очень модно? Внутригражданский паспорт можно делать только на территории РФ. Вот а Софье эта будет склейка 14 будет лет. про паспорт как раз, прикольно. Да, вот, ей будет 14 лет, и надо будет делать паспорт. Поэтому на следующий год я в целом настраиваюсь на то, чтобы сгонять в Россию вот, на месяц туда-обратно. Вот. Но я еще жду ВНЖ продления. Да. И говорят, что сейчас дают продление ВНЖ надолго. Вот. Очень надеюсь, подписчики, молитесь. Да. Еще айтишное ВНЖ вводят с сентября. Мне кажется, айтишное это или такое. Или ИПшное, скорее. Или нет, ИПшное сейчас есть. Я по ИПшному, кстати. Ну да. Ну вот мне 2 раза не дали. Я могу тебе подкинуть новую помогаторшу, но не факт, что тебе дадут. Да, возможно, мне надо в другом городе попробовать. И насколько я знаю, типа, да, могут просто в другом городе дать, если что. Да. Но там надо будет прописку делать, писку там. Возвращаемся к приличным темам. Отличная склейка. Вот расскажи о своем опыте про Тиндер тоже, да. Ты же мать-одиночка, так скажем. Насколько я знаю, это, не самый такой актив хороший для Тиндера, так это назовем. Кстати. Были ли проблемы какие-то, связанные именно с восприятием тебя,
о нет, это разведенка с прицепом, типа минус. Никогда. Никогда. Ни в России, ни в Тиндере, ни в Грузии. Ну, то есть вне зависимости от того, как я строила взаимоотношения с мужчинами. Может, мне так везло. Наличие ребенка вообще никогда не мешало. Ну, то есть мне не попадались мужчины, которые бы, может, я так выбираю, либо они просто отваливались на начальном этапе, для кого это было бы проблемой. При этом я всегда сразу говорю, всегда озвучиваю, что у меня есть ребенок. То есть я не скрываю, там, не хожу на 2-3 свидания, чтобы потом как-нибудь между делом сказать: кстати, знаешь, тоже есть стендап из серии «Как сказать мужчине на свидании, что у тебя есть ребенок». Некоторые думают, что слово «кстати» очень помогает. Кстати, 13 лет назад я родила ребенка. 3 детей. 3 детей, да. Кто-то 3 родил. Вот, у меня пока одна. С Тиндером. Ну, во-первых, у нас с Тиндером сложилось с тобой, на удивление. Мы не встречаемся. Демонстрация, подписчики, демонстрация того, что это социализация через Тиндер работает. Да. Вообще, через Тиндер очень классно оказалось заводить друзей в Грузии. То есть я действительно познакомилась с несколькими людьми, с которыми потом хорошо сдружилась в Тиндере, в том числе с тобой. Вот. В основном Тиндер — это наваливание кринжа. В основном. Это забавно. При этом тоже у меня есть очень положительный, позитивный опыт в плане того, что я как... Блин, это потом вырежи, пожалуйста. Я как тарелочница никогда не платила за себя на свидание. Нет, я это оставлю. Арсен Маркарян. Вновь выход. Слушай, ну, мне, видимо, попадаются адекватные мужчины. То есть я всегда могу заплатить за себя сама. То есть для меня не проблема, если бы вдруг мне мужчина на свидании предложил разделить счет. То есть для меня это не было бы проблемой, но такого не было никогда. То есть я активно ходила на свидания, ну вот, наверное, 1.5 года. Ну, там у меня закончились мои отношения, я какое-то время там побыла сама с собой, как-то восстановилась и начала ходить на свидания, как-то социализироваться. Никогда не было такого, чтобы мне просили разделить счет. Или там, знаешь, какой-то «А ты интриганка, и твой путь таков». Да. Банцов это тоже мне очень нравится. Можешь потом вставить, я тебе скину его рилзы. Это потрясающе вообще. У него есть новая песня «Тарелочница». Отлично. Да, я слышал, для скрейки шикарный путь. Я слышал, новато. Вот, ну всякое было, кстати. Приходили, у меня был один кейс, когда я пришла, кейс даже, это даже не свидание, это кейсы можно назвать, из кринжовых. Когда я пришла на свидание, а там мы сидим в кафе, ужинаем, там салатик, винишко, все дела. И вдруг приходит вся компания сотрудников этого парня, то есть с которым он работает, а он там был руководителем. А потом еще его жена, как оказалось. Я такая: ребята, это было очень весело, всем спасибо, я пошла. Ну, ко мне как бы никаких претензий не было, но было забавно. То есть кринжей было достаточно. Как Софа относилась к свиданческой жизни матери? Слушай, да достаточно спокойно. Она такая: ну, тебе нужна социализация, ходи на свидание. Типа, окей. Ну, то есть, а я ее всегда предупреждала. То есть она знала, что я куда-то ухожу. Если это были прям какие-то... Ну, то есть даже чаще всего она знала, с кем я ухожу. Я показывала фото, я всегда отсылаю геометку. То есть у нас есть протоколы безопасности. Это важно. Когда она ходит на свидание, когда я хожу на свидание, так как, ну, две одинокие девчули живут в грузинском городе Тбилиси, у нас были и есть протоколы безопасности, когда мы делимся геометками, мы на контакте, ну и как-то так списываемся, все ок, не ок. Вот. Поэтому она всегда знала, с кем я хожу, мы потом иногда это обсуждали. Как моя дочь это воспринимала? Мы это обсуждали, но она прекрасно понимала, что мне нужна социализация. Ну, понятно, конечно. Мы это как-то нормально переживали. Вот, слушай, ну какой-то, не знаю, ревности или, например, ну какого-то бунта против... Ну, я не знаю, бунт, типа, нет, ты не пойдешь, бунт. Нет, такого не было. Не знаю, у меня как-то понимающая дочь в этом плане. То есть нормально. А какой вот у нее, да, характер? Больше такой, типа, вспыльчивый или скорее, как это называется, такая, флегматичный? Я бы не сказала, что супер флегматичный, она такой тревожник. Но опять же, потому что она от меня эту всю волнительную часть впитывает. Да. Она живет со мной, будем честными, это моя дочь. Она такая творческая,
я бы, знаешь, как назвала, у нас раньше было такое определение, господи, сейчас слово вспомнить, экзальтированная. Она экзальтированная, да, она такая девчуля. Ну, в общем, драма-квин. Драма-квин. Да. Мгм. Ну, она сейчас подросток, она сейчас ну, так это себя ищет. естественно, да, То есть у конечно. нее это норм. Мгм. Вот, ну, нет, она нормальная. Она троллит просто как дышит, подкалывает меня постоянно. Вот это ее любимая фразочка. О как! О, как. О как! Сейчас в любой Ну, непонятной щас это ситуации да. у меня Щас это хайп-трейн. заход в комнату сопровождается фразой «О как!». Да. Ну да, к сожалению, сейчас все это «О, как!» бомбардило крокодила. Да, моя Римская империя. Есть такое, есть. А вот можешь ли дать какой-то совет матерям, так скажем? Одиночкам. Да. Ну да, вот. Что тебе помогает сохранять жизненный тонус, так скажем? Это какая-то, работа над собой, контакт с собой, это какая-то, работа с внешним миром больше. Что ты просто там сконцентрировался на работе, например, и все, и пофигу. Я на работе. Ты знаешь, как я сконцентрирована на работе. Не будем об этом рассказывать. Скорее всего, мои коллеги посмотрят это. Я думаю, они солидарны. Ну да, они уже солидарны. Что мне помогает? Ну, во-первых, я хожу к психологу. То есть вот эта психотерапия меня поддерживает. Последние 1,5 года я работаю с психологом. Продуктивно, мне нравится. Клининг, между прочим. Я не убираюсь дома. Ну, не то, что я совсем не убираюсь. То есть у меня есть клининг, я пользуюсь этими сервисами, когда можно делегировать какие-то бытовые задачи на других людей. Сервисы? Сервисы, да, там разные. Ну, а что еще там? Банкинг? Банкинг. Может быть, вкусвилл и творожок? Тут нет вкусвилла и творожка. То есть агрохаб. Вот, это как азбука вкуса, только агрохаб. Ну, есть доставки еды всякие разные. Что у нас еще есть? Клининг доставки еды. Да все, наверное. Как мама облегчает себе жизнь, она сбрасывает с себя бытовые проблемы и больше кайфует. Да. Все правильно, конечно. Смотрит аниме иногда. Но быт, он действительно, он высасывает силы, когда ты работаешь, и тебе надо делать все, и у тебя нет никакого партнера. Получается, лучше обращаться к специалистам, так скажем. Иногда не готовить, иногда не убираться, или всегда. Ну да, хочется поплакаться. Я не иду к дочери, чтобы сказать: Да. дочь, сейчас я буду ныть, и ты должна меня послушать. Я такая: так, психолог, вот Тебе платят мои денежку, деньги, да, возьмите давай, мои терпи, деньги, да. терпи. Не, в целом действительно есть такая тема, я тоже про это задумывался, вот что мне помогает же сохранять оптимизм и жизненный тонус. То, что у меня довольно много друзей, я рассредотачиваю нытье по всем. То есть нет такого концентрата нытья, и человек другой не устает. Ну То да. есть тут немножко на судьбу, там, пожалуйста, здесь про ногу там что-то рассказал, с чатом GPT что-то обсудил тоже, как там достало все. И потом выходишь такой на позитиве, типа нормально. В общем, какой-то выход силы нужен, да, так скажем, негативной энергии. И плохая идея делать это с своим партнером либо с ребенком, подписчикой. Отвратительно. Да, потому что все равно... Надо беречь близких. Надо беречь вот этот эмоциональный capacity, да. Вот. Это правда. И это грамотный мув от Насти. Скидывать быт на профессионалов. Делайте так. Хотя бы изредка. Хотя бы частично. Ну да. То есть в тех сферах, где это возможно, это стоит того. То есть ты экономишь себе время. По сути, мы ведь зарабатываем деньги. Но для чего? Для того, чтобы потратить, чтобы они лежали, а мы тратили время на уборку. Это не про меня. Да, я Инвестировать. Во что? В крипту? Да. Осуждаю. Иван научит. Осуждаю. Почему? Ты же инвестировал в крипту. Вот, поэтому я и записываю подкаст. Что, не вышло, да? Да, иначе бы там уже в Токио хотел жил бы. Какие планы у будущей мамы? Да, аккуратнее, вот это вот еще не надо. рано. О, кстати, отличный вопрос. Ну-ка. Хочешь ли ты еще одного ребеночка? Ты знаешь, вопрос, кстати, с подвохом. Вопрос, Конечно. именно ответ с подвохом. Потому что все зависит от обстоятельств. То есть я, например, по себе понимаю, что мой там материнский потенциал на все 100% не реализован. То есть
в теории, если там односложно говорить, да. Но я воспитываю свою дочь одна, полностью сама ее обеспечиваю. Это был полный трындец вообще поднимать дочь в одиночку. Второй раз я бы так не решилась. То есть только с хорошим партнером, только вот, ну, как-то в семье и как-то уверена, что это будет, ну, какая-то взаимная работа родительская, то есть взаимные родительские обязанности. Потому что то, что я прошла с Софой, это, конечно, незабываемо. Это потрясающе. У меня лучший в мире ребенок, как скажет любой родитель. Но я называю это, что у меня психика выжила только за счет того, что я как ошибка выжившего не сломалась и не кукухнулась в какой-то момент. Но было тяжело, очень много было сложных периодов и моментов, когда в одиночку прям тяжело. Блин, я 5 раз сказала слово «тяжело», но это так и есть. Тяжело. Да, так что нет, в одиночку нет. Просто для себя рожать я бы не стала больше. Ну, я как бы уже... Соответственно, лучший совет матерям — это... Что, рожайте, да? Нет. Это чтобы у вас был партнер, который вас поддержит во всем. Конечно. И была уверенность в нем. В партнерских отношениях, там, в семье, в браке, взаимное вот это желание заводить детей. Но, например, мой папа, он никогда дома не кричал, но он был вспыльчивый из-за работы. То есть у него могло быть такое, что у него взрывной характер, он быстро загорался и резко как бы успокаивался, то есть достаточно так же быстро. И вот этот вот момент, его надо было уловить. Вот у меня есть скилл такой, у меня есть навык, когда я по полу взгляду, по полу там такому какому-то... Сейчас взрыв. Сейчас будет взрыв, да. То есть я знала, что это сейчас будет, да. То есть, опять же, это не распространялось на меня. Но я, как такой человек максимально дипломатичный, миролюбивый, я терпеть не могу крики, громкие какие-то звуки. То есть я прям дергаюсь. Да, я тоже, да, кстати. Меня это вводит в какой-то ступор. То есть я это не люблю. И это именно из детства штучка. Да, то есть это какое-то ощущение небезопасности. Сразу напрягаешься весь полностью. Типа. Весь такой, думаешь, бля, все, пиздец. Да, так и есть. Интересно будет посмотреть, как дети вот современных родителей, тоже недавно вот с Пашей, это, очень вскользь немножко поговорили, интересно вот посмотреть, как вот то поколение, которое уже выросло без этих эмоциональных качелей каких-то ненормальных, как они, какими они вырастут. Довольно прикольно. Мне интересно тоже. Мне нравится новое поколение. Во-первых, они более уверены в себе. Это прям круто, потому что сколько у нас комплексов. Я высокопарно скажу за нас обоих, но миллениалы вообще, они хапнули все, что только могли, и хорошее, и плохое. То есть это вот прям максимум концентрация полного трэша и кринжа. И количество неуверенности в себе, которое вот я искореняла и искореняю из себя до сих пор, оно какое-то зашкаливающее. То есть, а современные дети, они более уверены в себе, они как бы уже знают, что хотят, они не лезут за словом в карман, то есть они качают свои права в школах, они себя чувствуют в обществе, в социуме прям более уверенно как-то. Я не знаю, насколько это хорошо или плохо скажется на будущем. Хорошо, конечно. Но мне кажется, это плюс. Да. То есть я радуюсь, когда вижу, что типа, какие вы молодцы. Заявлять о себе — это очень важный скилл, который мы... И не стесняться заявлять о себе. Мы такие, это стыдно. Хотеть денег, зарабатывать много денег, это стыдно. Да. Или грязно. Надо очень много работать обязательно. Любимая фраза моей мамы. Деньги просто так ни за что не платят. А потом вырастаешь, и там... Мам, привет, платят. И там какие-то чуваки, которые просто стримят что-то, им платят там 100 тысяч баксов, и ты такой... Сейчас другое время, да. А ты все еще нет, это не настоящие деньги. На завод. Условно, да. Постоянно за 35 тысяч рублей на завод. Да даже если вот ты программист, и тебе хорошо платят, ты все равно такой, я не дорабатываю, все время самозванец, короче. Надо больше работать, там ты не соответствуешь своей зарплате, это же все хрень. Типа, если тебе платят, значит, соответствуешь. И моя дочь такая собирается в школу. Так, я на завтра не буду делать историю. Не делаю. Мне пофиг, даже если спросят. Мне бы в моем возрасте, вот в ее возрасте в школе кто-то разрешил не делать историю. Я из того поколения детей, которым вырывали из тетрадки листы с ошибками и говорили, переписывай. Да. Нельзя ошибаться, нельзя недоделывать. Что-то не понял, читать будешь до самой ночи, до утра будешь читать. Единственное, что, конечно, наверное, вот это наше
задроченность, так это назовем, в некоторых профессиях она реально важна. Ну, то есть я врачей, зумеров пока выглядит так, что это страшно будет. Это очень страшно. Ну, не знаю, конечно. Зумер зумером рознь. Есть абсолютно такие бумерские зумеры, так скажем. Вот. Деды в душе. Да, да. Которые вполне могут устойчиво фокус долго сохранять. Но, ну, короче, где-то вайбы вот полезные, такие задроченности, где-то нет. Но по большей части, наверное, нет. Потому что действительно много комплексов и всякой хрени, которые приходится преодолевать там 10 лет. И ты вырастаешь, ты только вырос, а это тем чувакам досталось бесплатно. Быстро. Ничего не говори. Вспоминаю сразу свою ипотеку. Не берите ипотеку. Особенно сейчас, в условиях огромных процентных ставок. Ну и политической неопределенности, так скажем. Любой. Высокой. Любого много государства, где. да, много где. Не будем конкретизировать. Ну да. Ну действительно много где, все меняется сейчас. Мы в эпоху перемен живем. И много такого, что непонятно, что будет дальше, поэтому хз. Да, поэтому мы дети мира. Номады. Да, мы то... Как цыгане. Да. Скоро будем инфо-цыгане. Ну, собственно, подкаст. Поэтому мы здесь, дорогие друзья. Инфо-цыгане. Это мы. Потихоньку сворачиваемся, кстати. Да? Нам там... Нас уже пиликают. Да. Типа хватит. Какое-то прощальное слово, может быть, Настя, хочешь сказать? Матерям, Я хорошо про дочерям. инфо-цыганов сейчас сказала. Чё, какое прощальное слово? Блин, что-то грустно как-то стало. Прощальное слово. До следующих, да. Материнство не болезнь, ребят. С детьми можно полноценно и весело также жить. Вне зависимости от того, живете вы в эмиграции или нет. То есть всегда можно жить в кайф, найти какие-то условия, поменять работу, заработать больше денег. Наладить свои отношения, да. Так что наличие детей вообще не аффектит качество жизни. Это, показывает мой опыт, по крайней мере. Да, он меняется. То есть женщина с ребенком и женщина без ребенка — это две разные личности, это два разных опыта. Но когда он у тебя уже есть, как говорится, обратно не засунешь, то ты уже воспринимаешь наличие ребенка как неотъемлемую часть своей жизни и в целом просто живешь. И ничего не хуже. Я просто живу, я просто люблю, или как там, что-то такое. Да, ветер развивает волосы. Мои.